Здравствуйте. Здравствуйте. Какая-то магия просто. Только что общался с молодым парнем и говорю, но ну, он точно не ФСБшник. А от вас сейчас ни одного слова не услышал, но мне кажется, что вы ФСБшник. Да ну, бывает. Вот. Когда кажется, крестится. Правда. Ну. Я из Киева, Украина. Ну, есть, есть такая, есть такая пословица. Да. Мы уже с вами даже как-то встречались, вы тоже сидели в ванной, у вас этот эполет. Где, Где я сидел? Ну тоже где-то. Ну вы в ванной же сейчас или нет? Или в кухне? Я в кухне. Я из Эстонии буду. Зачем выходить? А, вы из Эстонии. Да я с россиянами про войну. Если вы из Эстонии, то к вам вопрос. Давайте будут. поговорим про войну. О какой войне? Про российскую агрессию 2014 -го года. Агрессия или война? Так это ж, скажем так, разные <связать> синонимы одного и того же процесса. Для международного <связать> права нет разницы. Ух ты, вы не юрист случайно? Имею юридическое образование, да. Но <связать> я не, не юрист, а не, не работаю юристом. А будьте а так грубезны, скажите, вот вы историю, ну, вам наверняка за 40, да? Вы прекрасно знаете две даты. Кстати, не за 40. Точно. Ну, извините. 34. Я, Извините, если оскорбил. Да нет, это... приятно. Вы, вы прекрасно да, знаете две прекрасные две, дамы, две даты. Это начало Великой Отечественной войны, начало Второй мировой войны. Но вы не можете мне назвать начало русско-украинской войны. Могу. Могу все, все три даты. Хотите вам назову? Какую три дату? Нет, мне Первая дата 1 сентября 39, вторая 22 июня 41. 27 февраля 2014 года, 4 часа 20 минут утра. Еще раз 27 февраля 2014 года. А что произошло Российские военные без санкций с украинской стороны покинули свои места, дислокации. Здесь это соглашусь. есть, это здесь есть здесь агрессия. Здесь с вами соглашусь, а будьте так любезны, почему ваши войска не защищали? Э -э давайте перед тем, как я отвечу на этот вопрос, закрепимся почему? на том, что это была агрессия и начало войны. Не, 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 не. Почему же нет? Это не, не, Зачем не. нам обсуждать, агрессия как это себя... это когда? Так агрессия давайте почитаем, давайте почитаем. Оператор. Давайте почитаем не, международные мне не документы. Нет, я подполковник МВД. Читать мне не надо, о. я беркутовец, который был на Майдане. А, вот о так вот, <сказки> вообще да. класс. А И что же вы я вас рассказывает... про ФСБшника спросил, а вы не признаетесь? Зачем? Я же не ФСБшник. Ну вы же сейчас я... это не от себя делаете. Ну будет, бе... будет беркутовец вот это светить лицо. Беркутовец, а он вы? живет в Балаклаве, а вы светите лицо. Зачем? Я думаю, что вы отрабатываете... Вы вы где-то Вы отрабатываете вы убежище. Виде... Россия отдает вам убежище, не отдает вас Украине. И, и типа как защищать вас будет? Мы спойлер, не будет защищать. И так же как Киеву, как Киеву вас просто да, отдаст слышал, в жертву. Слушал я вас. Ну Почему вы же со мной одновременно делаете, я пытаюсь договорить. Вот. Я, я думаю, что вы работаете сейчас на ФСБ, чтобы отрабатывать право вы... жить в России, и не сидеть в тюрьме и не лежать в лесу. Это все бесполезно. Ваша цепсочная не получается. Давайте попытаемся с вами выстроить диалог таким образом. Ваш вопрос, мой ответ. Мой вопрос, ваш ответ. Не забалтывай друг друга. Мы с чего начали с вами? Про то, если, если это война и если агрессия. Я вам объяснил, когда она началась. Будьте так любезны. Давайте же вопрос задам вам. Кто кому когда объявлял войну? По какой Давайте так, прописывает, прописывала, прописывала необходимость войну. Какая конвенция? Я вас спрашиваю, кто и когда кому объявлял войну. Так что, если вы меня спрашиваете, в вашем вопросе mm -hmm. есть константа, что объявляться война должна обязательно, правильно? Нет, можете не объявлять. Вот Тогда не объявлялось. Не называйте войной. Это не называйте войной. Да, а без проблем, давайте. Это не война, без это проблем. агрессия. Это аТО, это ваше аТО. Без проблем, это агрессия, и вы потом после краха России будете платить компенсацию за, за аТО. России, подождите, подождите за крах. Давайте я отве я нам ответил нам на ваш поговорим. вопрос. Не нет. объявляли, ответил. За крах, за крах потом. Поговорим. Без проблем, ответил я на ваш вопрос. Левое. нет. Вот Я ответил нет, на ваш не вопрос. Нет. Ваш вопрос был: кто, когда, кому объявлял войну? Отвечаю: никто никому в данном Еще в данной агрессии не объявлял нет. войну. Могу Страш вам задать вопрос? Войны нет. Могу ну, вам теперь задавать вопрос. Нет. Как вы считаете, данный факт, что война не объявлялась, каким-то образом повлияет после окончания войны на те, скажем так, решения, которые суд будет выносить в сторону агрессора? Повлияет как-то или не повлияет? Нет, конечно. Не повлияет, все. Будете платить не репарация, а компенсация. <су> Какая разница, как это назвать? Как вы это добьетесь, скажите? Товарищ юрист, как вы это добьетесь? <су> Смотрите, пока Россия имеет силы отстаивать свои интересы, конечно, с нее никто ничего не взыщет. Но война же закончится тогда, когда Россия-то как бы перестанет отстаивать свои да, интересы. А так любезны, кто вам такое сказал, что Россия перестанет существовать? А может, Украина перестанет существовать? Потому что против вам России весь цивилизованный мир. Даже Нет, если а Украина будет... Любезны, скажите мне, сколько в цивилизованном мире есть стран? Всего? 195. Сколько поддерживает Украина? 150. Да вы что? Да. А такие страны, как, например, Никарагуа поддерживают? Не, о, ой, что ж такое, ну ой. без, без Никарагуа как-то справимся. Не-не-не, это ж ваша Никарагуа, я же у вас спрашиваю, вас поддерживает или нет? А так я не знаю. вас поддерживает? Я же вам сказал 150, вы же меня только врёте, что об этом спрашивали. А Потому сколько? Я всего, всего каких-то 50 слихуем. Хорошо, сколько пусть будет. Это? Давайте нас даже 30 стран будут поддерживать. 30? Ну, а сколько Россию стран поддерживает? Все остальные. А где это видно? С чего мы можем судить? А где у вас видно, что... А в резолюцию или... ООН. А что вы... в резолюцию ООН? В резолюцию ООН. Вот последние, по-моему, 143 уже подписались. А где резолюция что или меморандум, что где что кто-то хоть Россию. Что подписали, будьте так любезны. Признают, что Россия агрессор, и призывают Агрессоры. Россию перестать Агрессоры. совершать это преступление. Да. Озвучивают о том, что Россия нарушила все 10 пунктов Хельсинского соглашения 1975 года. Все собрала просто полный набор. Я сосал весь мир. А стоит, о, вот достал. это аргумент. По-человечески Вот это аргумент. Пока что отца. Эти, ну как пока что? Это было, если будет. Это ваше перманентное состояние. Но я не хочу уподобляться вам, потому что э, несерьезная несерьезная позиция, когда я вам привожу документы и конкретные цифры, а вы мне что-то просасываете. Вы не боитесь, что вас накажут за это? Нет, конечно. Майор, это кто. кто? Есть. Можете забить меня в миротворец? Нет, узнаю, нет, что ФСБшник, это? который вас курирует, накажет. Кара от, а знаете, а кара, кара от Украины она будет позже, знаете, кара кара от Украины она будет в советском стиле. Помните, как расстреливали, когда говорили, что вызывают, как в ГУЛАГе, да, в ГУЛАГе, когда говорили, что вызывают к следователю, человек думает, что он идет к следователю, а ему стреляют в затылок, он даже не знает, что он идет сейчас. Вот это ваша смерть. Это видели, Вы я это знаете, мы расстреливали. Я думаю... А вы-то знаете, а, а, вы были, когда Вторая мировая война началась, но почему-то дату вы знаете. А то у вас на заднем плане желто блокит нахуй, там это и слезы. Блять, можете там поплакаться еще немножко и рассказать мне, сильно, почему уже в 2014, 2015, 2016. А вы Эполет, вы Эполет били, когда Беркутовцем были или нет? Вы себя относитесь к каким-то, скажем так, <говорит> около, около тюремной касте какой-то себя относите? Да не, вы не говорите, вы не говорите. У вас из вашей дырки в голове вылетает абсолютно ни на что негодная ерунда. Прососали, сосали, пересосали, и я это должен сидеть и слушать. Вот, вы серьезно? Вот. Ладно, я пошутил, но с вами никто так не будет поступать. Вы, вы как Кива, вы перед тем, как умрете, у вас будут очень широкие зрачки, потому что перед тем, как вы поедете, вы увидите. Увидите свою смерть перед этим, вы будете знать это. Но это будет тро... немножко позднее. А, а втык вам сделает ФСБшник, который вас курирует, перед которым вы отчитываетесь. Вот зачем беркутовцу сидеть просто в России и полить свое лицо, правильно же? Потому что его заставили ФСБшники, которые дают ему убежище. Как а вам ссать кивы? маленькими шажками, вы сосете и сосете. О, я же говорю, вот я, понимаете, только что выключал вам звук и, наверное, минуту держал его выключенным. Вы закончили, сосете, сосете, я включаю, а тут вы дальше что-то сосете. Да сколько же можно сосать, ну? Когда же вы же дососете, когда вы про что-то другое, кроме сосания, будете рассказывать. Давайте поговорим про спорткивы. Вам это должно быть близко. Вас ничего, нигде не екнуло, когда его убили. Вот так вот относятся к тем, кто прислуживает российскому режиму. Давайте о вашей пи**ной смерти поговорим. Вы же сапоги лежите, блять, американцам, петухи. Сильно аргумент. Аргумент. Понятно. Ну, я же говорю, это прикольно. У меня к тебе только один вопрос. Ты эполет набил, набил во время службы в Беркуте? Не, это тебе ебать должно, петушок. Не должно, меня не должно, и не меня не должно и не идет. Меня не должно и не Мне, я с тебя пытаюсь спросить. Я даже не интересуюсь. Я пытаюсь тебя спросить за эполет. Что ты, отвечай давай. Вывози Отвечаю давай. Отвечаю тебе, пи***р, Вывози в плену, давай. ну, был набит этот эполет. В плену, Питер, в плену да? был набит у тебя. Я же тебе сказал, в плену был набит. Это Хочешь как понять? Посмотри мою автобиографию в миротворце. Ну ты слабоватенький питомц. Давай Питер. скажи, как Я тебя звук посмотрю. Общаться, а, Питер. ты уже убиваешь. Ну давай, давай. Вот да, немае что робити зайвый час, чтобы ще и в Гугли. здравствуйте. Не услышал, что вы сказали до побачення. Еще раз повторите тихо очень. Да и Бачите вы что-то, я не услышал. Еще раз. Ну вас тихо очень. Можете громче. Ну, сделай громче. Да я сделай максимум, громче. максимум, вот максимум выкрутил. Я редко а, такое а, делал. От тут ты слышишь, а когда я сразу сказал, ты не услышал. Ну, так оно еще и отрывками. Так я переспросил, что не так, что ты начинаешь. Я тебя два раза повторил. Ну, а я переспросил, что тут такого. Ну, все, ничего. Давай, третий раз говори, что ты там хотел. Вообще ничего не хотел. Уже ничего не хотел? Не, я не люблю обосранных блогеров. А с кем ты общаешься? Да, Смотри, блогер да. ⁇ это тот, кто даст да, гласность твоей мысли. Упал, не... э -э гл блогер ⁇ это тот, кто дает тебе гласность. Если тебе есть что сказать, ты скажешь это на широкую аудиторию. Но ты понимаешь, что ты опозоришься, и поэтому лучше опозориться перед кем-то одним, нежели перед аудиторией. Покажи еще ближе, не видно. Привет. Оскорбляйте нахуй. Ну Боги, ты это, вот, ты там что, пустыня или что сзади? Ну не да, понимаешь? пустыня, песок вот летает, ничего не видно, песок песок глаза попадает. А у тебя солнце и пальмы поникшие нахуй. Да, ты поникшие, поникшие Покус пальмы. Спекло, солнце спекло пальмы, переключи нахуй это, фон. Так это не фон, это комната. А, это комната такая. Хочешь проверить, комната или нет? Можем сыграть в игру. Какую? Если я тебе докажу, что это комната, ты скажешь то, что я хочу. Если ты, ты, я докажу, что это. Ты, ты победишь и я не докажу, что это комната, то я скажу то, что ты хочешь. Как тебе такое? Что ты хочешь сказать? Мне? Нет, если. Мы можем... не участвовать. Можем не участвовать. Можем не участвовать. Я хочу, чтобы да. ты извинился перед украинским народом. Я извинился перед украинским народом. Да, да. На колени становиться не нужно, просто извинись перед украинским народом. Просто извиниться, получается. Да. да. Э, что мне надо сделать? Сказать и, и, и извиняюсь перед украинским народом за де, за действия это? своей страны. Извиняюсь за. Как еще раз? Извиняюсь перед украинским народом за действия своей страны. Э, извиняюсь, что я сегодня общаюсь с этим петушком, который сейчас мне задают такие вопросы. Так поезд Нет, это не, ты плохо Ты плохо слушал. Перепуганная. Ты, ты, перепуганная. ты плохо слушал. Того, ты плохо а, слушал. а в том, что в общем... твоя страна убивает украинцев. И ты за это будешь платить. Вся твоя страна будет платить, и ты будешь платить, а ты еще лицо засветил. Вот я вообще удивляюсь, ну вы же преступники, так сидите тихонько, попрячьте все, так военные не стесняются, российские солдаты не стесняются выйти в сеть и светить свою пачку дурную. Вот зачем ты сюда вышел? Ты же ничего умного не скажешь. Что ты такое показываешь, интересно? Посмотри, посмотри за свой закат сзади! Посмотри на свой закат сзади. И ты поймешь Я смотрю сейчас на закат Большой империи. Вот вижу закат. Я вот на тебя смотрю и вижу закат Большой империи. Вот закат. Чтобы я перед тобой извинялся. Так что, будешь извиняться или нет? Нет, не буду. Так а нахер ты ты да нужен, Что тебя слушать? Твои бредни, твои так пьяные. Переключи, за... Переключу. Гарная идея. Чему бы не. Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Киева, Украина. Это где это? Э -э Украина в Европе, Европа на континенте, Евразии, а, план, континент план, Евразия, Континент Евразия на планете Земля, планета Земля в Солнечной системе, Солнечная система в галактике Млечный Путь. Нет, Мы... Евразия или Европу все-таки вы определите. Я же сказал: в Европе, Европа на континенте Евразии. Как Европа на континенте Евразии. Континент какой у вас? К, каком к низу в данном случае? А ну как всегда. Ну это нормально. То есть ты меня цепляешь за то, что я что-то сказал некорректно, при этом ты начал с того, что ты даже не, не я знаешь ты где сказал Киев, некорректно Украина. Некорректно и неконкретно. Ну а ты сам даже не. Я понимаю, что ты делаешь вид, но зачем? Что ты не знаешь где ну, Киев, как и, и все, Украина? Понимаешь? У вас своя пропаганда, у нас своя. Мы должны делать вид то, что не на В чем пропаганда? Киев сейчас был в любом случае, украинский. Киев стоит с до которого вы три дня шли и не дошли. И спалили там 50 тысяч может быть, может, своего может мяса. Быть. Так а к чему? Ты же меня крым этим... же тоже Россия, получается? Нет, конечно. Он оккупирован. Ну как, а как нет? По факту. Опять же, каком к низу пусть будет. Ну. Ну по факту, ну, но ну, по, да, смотри, да. по Конституции Украины и по, и по всем да, международным да, да. договорам и признаны всеми другими странами. Нету, понимаешь, нету, нету какого-то вышестоящего президента мира, нету бога, который это контролирует. Нет, бог может и есть, в плане нету никакого регулятора. Поэтому чей бог Крым признан... Украинским прапором. Ну я понял. Может быть, да? Нет, я думал, что мы с тобой интересно поговорим, а ты просто типа... Ты нет, не нет, троллишь это ты это дурачка из себя строишь. Это то, нет, это, я дурачка, это ваш да, президент. Да. Тут дурачка строит. Чем наш президент строит дурачка? Ну как можно сказать то, что Бог блядь, с украинским прапором? Ну ты ебай, нет. Так блядь, так, блядь, так, блядь, так блядь. Украина на стороне правды, на стороне света, на стороне это добра. Правда. Бог на стороне нет, Украины. Добро. Украина на стороне Америки, скажи, это я поверю. Нет, Америка на стороне Украины. Чувак, ну ты сам не понимаешь. Ну так когда-то Америка лендлизом Советскому Союзу помогала. Все но, нормальные блядь, страны, Америку... все нормальные страны объединяются для поддержки жертвы агрессии. Как когда-то объединились все страны поддерживать Советский Союз, вот так и так и сейчас все адекватные страны поддерживают Украину. В чем проблема? Ладно, окей. А... Америка, помимо своих интересов, когда-нибудь действовала в этой жизни? Да, давай с другой стороны зайдем. Ты признаешь э, правово, ну, право? Ты воспринимаешь правовое поле, право? Или ты право сильного воспринимаешь? Нет, я признаю право. Да. Как ты я считаешь, считаю, по, международ, по международному праву, кто, кого сейчас считают преступником? Как коннотируют действия России, как коннотируют украинские действия? Как ты считаешь? Если бы мировые права соблюдались бы, они не соблюдаются. Был бы Каждый день кто-то ворует, но от этого статья о воровстве не, не, не перестает быть актуальной, понимаешь? Нарушение закона не, не отменяет существование этого закона. Может кто-то где-то и нарушает, конкретно сейчас нарушает Россия. И весь цивилизованный мир заявляет, что Россия преступник. А ты можешь, вот ты сейчас где, в Киеве находишься? Да. Ты можешь сейчас поехать во Львов, например, сесть в тачку? Поехать во Львов и Искать. Я не могу, у нас закрыты Я границы. Я говорю, на русском языке вот так можешь приехать? А твой дед мог просто встать с Окопа и выйти и поехать куда он хочет? Когда шла Вторая мировая война. А, ты, получается, жертва оккупации, да? Когда твой жертва дед война. воевал за Советский Союз. Он мог просто встать Но и поехать куда-то отдыхать, страна. отдыхать на курорт или в другую страну. Стояли заградотряды. Советский Союз. А у вас получается тоже Знаешь, сколько понес жертв, сколько было оккупировано? Почему ты не смеешься над Советским Союзом? 27 миллионов человек погибло в Советском Союзе. Чего ты так не смеешься? Была оккупирована 100% Украина, Беларусь, ну, Россия была оккупирована. Почему ты над этим не смеешься? Почему ты не смеешься, когда преступно нацистская Германия захватывала совок, но тебя сейчас радует, что большая Россия преступным образом пытается захватить Украину. И что плохого, что цивилизованные страны помогают. А ты вспомни Будапештский меморандум. Если бы у нас было ядерное оружие, ничего бы этого не было. Но мы его отдали. У вас бы не было ядерного оружия. Мы... Было. Оно не может быть. У нас, мне После кажется, второго... наверное, на втором месте по количеству. Ну, а кто не, был, кто не был суть. Ярым, ярым сторонником, чтобы у Украины не было ядерного оружия? Вот эти подписанты, Америка, Британия, нет. И, Америка, ну, Британия вот, нет, и Россия. Америка, вот, так Британия. Россия, так вот она и соблюдает сейчас этот Будаперский меморандум, и нам помогает. Помогает недостаточно, это плохо. Им вот такой сценарий нужен, понимаешь, чтобы там какой-то Украины, там, какое-то оружие было. Зачем? Затем, чтобы давай противостоять конфликт, России. Давай там конфликт. Скажем, короче, этот. давай в Европу. Вот а смотри, Европейский так, Союз это чей проект? Так это заинтересован. Вот смотрите, тебе нравятся Mercedes, нравится BMW, нравятся айфоны, нравится Nike. Вот Но что у тебя за что футбол. это у тебя за футболка? Что за фирма? Ламборгини. Да вот Ламборгини. Не российская вроде, да? Вот. Не, не, не российская, да? Не российская. Вот видишь, это, это знак, ты же знаешь, что это такое? Это как буква А перевернутая, но ты, наверное, про ВИ говоришь. Нет, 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 это буква В. В, окей, В. Но это не российская в. футболка, правильно же? И не украинская. И не украинская. Так а что плохого да. в Евросоюзе? Что плохого в Америке? Что плохого в этой экономической ну, надо, системе, надо И политической системе, которая контролирует эту экономику? Что плохого? Это понятно. А что у России есть, смотри, вот к чему приводит российская парадигма, русский мир? К чему приводит русский мир? Так хотеть ездить на Мерседесе, в чем тут плохо? В чем плохо хотеть iPhone купить? Даже не так, в чем плохо иметь выбор, иметь выбор. Вот это самое главное. Вот ты сейчас есть, можешь могу. купить только китайскую машину и китайский смартфон. А я тоже могу и китайский маши... китайскую машину, и смартфон. Но у меня есть и выбор, я могу и другое купить, а ты не можешь. Нет, ты понимаешь, ты про территорию забываешь. А зачем? Вот смотри, у Британии сколько территорий? У Японии сколько территорий? И как себя эти страны чувствуют, скажи мне? У Японии? Япония лучше России живет? Ну, там и народ другой, немножко сам менталитет. Народ другой. другой. У Украины тут такой же менталитет. Правильно, народ другой. А земли тут при чем? Земли. Чем земли помогают? Вот Япония на маленьких каменистых островах, где цунами, ураганы, землетрясения и годзилла еще иногда вылазит. Посмотри, как Британия живет. Не нужны никому территории. Территории нужны были тогда, когда это был единственный ресурс производства. Когда на территориях что-то выращивали, спасли скот, там жили люди. Сейчас не нужны территории, чтобы э, развивать экономику. Вот, видишь, ты сам на свой вопрос ответил. Что территории сейчас не нужны? Так зачем Америке да, территории, территории Украины и или России? Европейский союз, Кто союз. зачем им территории? Зачем им отка? Зачем, чтобы мы отказывались от своих территорий? Зачем? Я нет, я про Украину говорю. Отказываешься от территории. Война заканчивается. Все домой, все в Евросоюз, все в НАТО, все. Просто без побережья и все. Иначе. А нет. почему война заканчивается? Ее почему? не Украина почему? начинала и не Америка, ее начала Россия. Потому пока что пока существует Россия, будет война. Потому что Россия не умеет иначе жить. Россия Понятно, хочет блин, вот, Россия вот, вот, живет смотри. в каменном веке. Она хочет захватывать территории, уводить людей в рабство. Понимаешь, в чем штука? Так действует Россия. То есть э, суть даже не в том, э, там понятное дело, вопрос принципа. Это наша территория. Почему мы ее должны отдавать? И мы ее не отдадим. Вопрос не в этом. Даже ж нельзя с Россией договариваться. Россия постоянно обманывает. Ну, смотри, Россия это воевали? шарлатан, который постоянно обманывает. Ну, смотри, где Кореи воевали Южный и Северный? Они воюют до сих пор. Ты знаешь это? Где? Ну так, но они да, находятся это в состоянии это... войны, да, они да, находятся ну, в состоянии войны. Ну, замороженный конфликт. Ну, нормально живут. Эти верят в Ким Чен это в Ким Чен Потому что это Эти корейцы, разные... а вы россияне, вы россияне. Во-первых, корейцы, а вы это кто? была Корея, да, которая разделилась. Где а на, на одной стране, вот как Берлин, Берлин он единый. Но после Второй мировой Там войны его раз, разделили два Нет, лагеря. Соци... Не... Нет, социалистический не... лагерь и западный лагерь разделили. Так и что, в Берлине два народа? Корею разделили два лагеря. Но это же одна страна. Но суть не в этом. Так с корейцами, с э, северными корейцами легче договориться, чем с вами. То есть с вами договориться можно, но вы не будете соблюдать никаких обман, договоренностей. Вы ну, обманщики, знаешь, вы обманщики. Обман. Ваша суть обман. Вот мне, знаешь, Арестович чем нравится? Он правильно сказал. Когда, говорит, Украина лишится побережья, Черного моря, Путин даже, говорит, их трогать не будет. Ну вот поэтому, вот поэтому тебе и нравится Арестович, потому что Арестович говорит ровно то, что нравится таким, как ты. Поэтому и, ты его и смотри. Он говорит, он даже их трогать не будет. Он просто будет на вас смотреть, как вы друг друга там уничтожаете. А, раз Арестович сказал, значит так и будет. А еще Арестович говорил, что война закончится через э, 2-3 недели. Что-то я... Э, вот Арестович, понимаешь, в чем прикол? Он всегда говорит, я русский, я живу в Украине, але я русский. Так никто и не сомневается, что Арестович русский, бо он бреше чаще, чем дыхает. Так оно и есть.